Вам чего ожидать дальше от турецкой армии? И, собственно, простят ли военные такие действия? Ну, вопрос простят, не простят. Дело в том, что а, была информация, что аресты военных а, должны были начаться в 4 утра 16 числа. И об этом спецслужбы сообщили а, генеральному штабу. То есть генеральный штаб а, знал о том, что будут аресты. И, соответственно, люди, которых а, должны были задерживать, они тоже были информированы о том, что им предстоит. Но в вопрос в другом почему начался переворот, который, например, не поддержал командующий первой турецкой армии, и, а, турецких армий, скажем так, три. А первое ⁇ это Стамбул и европейские провинции Турции. То есть в этот момент было понятно, что никакого переворота не произойдет. Кроме того, вот сегодня, по, по, по последней информации, вы об этом тоже сообщили, 103 а, за, а, арестованных генерала и адмирала. То есть одни эти генералы и адмиралы а, могли бы а, перекрыть мосты а, в... А, в в, Турцию, в Стамбульские мосты из Европы в Азию. Получается, весь переворот заключался в том, что попытались занять два моста из трех. Вообще-то построен уже третий мост. Об этом просто как бы он, ну, какая была задача в перекрытии этих мостов. Кроме того, аэропорт Тодатюрка занят, аэропорт Сабихагюччен свободен. Ну и самый забавный момент, наверное, один из координаторов этого переворота родной брат заместителя председателя нынешней правящей партии справедливости и развития. То есть в одной семье а, происходит вот такая ситуация, когда родной брат среди пучистов, а это партия правящая. Поэтому а, в этом перевороте, об этом перевороте, или так называемом перевороте, здесь нельзя не говорить о какой-то светской части и а, там, светской части Турции или об оппонентах политических. Это разборка внутри а, правящей партии. И Фитулах Гюлен, которого напрямую а, обвиняют Эрдуган в организации переворота ⁇ это проповедник, это исламская часть Турции. И правящая партия справедливости и развития, происламская, это внутри одной группировки разбор.